тебе надежду. Христос стучит, опять стучит к тебе, и хочет Он помочь тебе в беде. Открой скорей, не нужно больше ждать. Открой сейчас, ведь можешь опоздать. Христос лишь даст тебе любовь и к жизни обратит свое творение. Пойми, Он пролил свою кровь и умер сам, чтоб людям дать нетление. Услышь же этот тихий стук и голос тот, зовущий к примирению.